Всем доброй ночи, всем мирного неба над головой. Ну и всем 36,6. Во всех депо я розказував вчорашньому видео. Ну, я так перепрыгивал с темы на тему. Но э, сегодня я вспомнил, э, когда ввели двой, второй табельный. Люди, які відмовлялись працювати, цих людей преследовали. преследовали руководство депо по приказу господина Литвинова, то есть на сегодняшний день это противозаконно, это признали все, В каждом депо отменили второй табельный, некоторым людям посоветовали даже уехать подальше от Киева, вот и, и, и то есть признано все-таки, что второй табельный был запрещен, у меня на питание до руководства КПК пострадал, а как теперь будет и кто будет повидать за то, что вы преследовали людей? Я помню, как меня вызывали э, в Киев Была, Я не помню, как ее уже зовут. Э, там уже в комментариях кто-то напишет. Я помню, и Андрея Самко вызывали, и меня вызывала. Это пресс-секретарь КП «Киевпостранц», которая предлагала нам уволиться. И э, раз нас не устраивают правила КП «Киевпостранц», еще раз повторюсь правила КП Киев -постранс. И то это не правила КП Киев а это правила Дюжевой и господина Литвинова. Эти люди по сей день занимают должности, они сидят на своих должностях, все нормально, все хорошо, нормально дышим, нормально живем. У меня питание до господина Кличка, у меня питание до Генеральной прокуратуры Украины. Чему эти люди до сих не покараны? Все люди преследовали, я заявляю официально, эти люди преследовали тех людей, которые видмовлялись от від второго табельного. Я лично видмовлялся працевать на втором табельном. За что меня? У меня забрали вагон, у меня забрали там, маршрут, на котором я работал, выпуск забрали. То есть пресс работал по полной программе. Все раз пытаюсь, кто будет отвечать? Господин Литвинов, не ушел бы ты к чертовой матери уже на пенсию? Пока не поздно. Пока тебя к дедушке Лукьяну в гости не завезли уже. Вместе с твоей подругой Дюжевой. У меня остается это питание, И я это вопрос подниму. 736,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше будет еще интереснее.